Вот как работает неисправный контактор, который сильно гудит. Теперь обговорим некие причины, которые приводят вот к такой работе нашего контактора. Вот так контактор работает нормально. Итак, наш магнитный пускатель, или еще называют его контактор, используется для того, чтобы подключать наши трехфазные двигатели и осуществлять управление. Сейчас у нас видео пойдет о том, почему же наш контактор так сильно гудит. Есть несколько причин. И одна из самых основных причин, почему возникает вот такое дребезжание, гудение, соответственно, вследствие будет и нагрев катушки, это то, что его сердечник загрязнен. Что это значит? Сейчас покажем. Разберем наш контактор. Не потерять наши винтики, отложим в сторону. Вот с чего состоит наш контактор. Видите? Вот эти части, это мы уже чистили. Сюда попадает пыль при включении, выключении. Пыль спрессовывается и здесь образуется на вот этих частях такой неплохой слой. Это с этой стороны. Теперь посмотрим, где у нас эта катушечка. У нас видно, что и здесь пыль осталась. Так вот, если уберем катушку, и вот эти части, на них также образуется слой пыли, грязи. Теперь представим, здесь слой и здесь слой. В итоге слаживается и слой получается такой весомый. Соответственно, уже нету плотного прижатия этого железа друг с другом. Соответственно, у нас возникает очень сильное дребезжание. Потому что железо стремится соприкоснуться друг с другом. Чем будет плотнее прикосновение этого железа, тем меньше будет гудение и дребезжание вашего контактора. Это одна из причин. Дальше. Возможен вариант, что наша катушечка, вот если посмотреть, то катушечка видно хорошая, цельная, блестящая, виточки все в порядке. Но бывает такое, что нагрев, сильное сопротивление, возникающее при загрязнении, и наша катушечка подгорает. Бывает, что ведет даже пластмассовые направляющие, и соответственно уже идет перекос вот этой рабочей контактной группы. Было такое, что даже может подклинивать. Если подклинивает, представляете, оно пытается втянуть, чтобы замкнуть контакты. Но оно подклинивает, греется катушка, и тем самым у вас возникает очень большой шум. Это одна из самых основных причин, по которой контактор так работает. И соответственно, уже проблемы с катушкой, это уже другая причина. Также понятное дело, что если, к примеру, у вас катушка намотана на напряжение 220 вольт, то соответственно вы должны и потреблять 220 вольт. То есть бывает, что падение напряжения, либо высокое напряжение. Соответственно, катушка уже не будет восполнять тех ваших параметров, которые должны осуществлять втягивание вашего якоря. И соответственно будет тоже возникать определенный шум. Если наше видео было интересным и полезным, не забывайте подписаться на наш канал, поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные видео. Ну а также задаем свои вопросы в комментариях. Ну а мы вам говорим пока и до скорых встреч.